О, Пресвятая Госпоже, Владычице Богородице, велей чудо святому Иоанну Дамаскину явившая, яко веру истинную, надежду несомненную показавшему, услыши нас, напишите имена и прошения в комментариях, грешных пред чудотворною Твоей иконою, усердно молящихся и просящих Твоей помощи, мы приносим Тебе наше поклонение и умоляем Твою милость для себя и наших детей и внуков. Напишите имена и прошения в комментариях. Мати милосердия щедрот, не отрини моления сего, многих ради прегрешений наших, но избави нас и наших родных от болезней, скорби и печали. Помоги нам научить их добру истине и состраданию, чтобы они стали светом в этом мире и приносили благо всему человечеству. Прости содеянные нами грехи и направь наши шаги, чтобы мы вместе со своими детьми и внуками искали Твоей воли и следовали путем праведности. Вдохни в нас и их милосердие, любовь, чтобы они росли в благовении пред Тобой и прославляли имя Твое. Исполни радости и веселье всех, чтущих святую икону Твою. Пусть наша семья будет единой и крепкой, наполненной Твоей милостью и благословением. Помоги нам стать лучшими родителями, образцами добродетели и веры, чтобы наши дети и внуки преуспевали в добрых делах и были счастливы в жизни. Да так радостно воспоем и любовью прославим имя Твое, яко Ты есть от всех родов избранное и благословенное во веки веков. Аминь. Не есть Тебе подобен, препрославленный Господи, рукою бо крепко избавилось и люди, я же стяжал еси человеку любче, Пресвятая Богородице, спаси нас, просвети душу мою, ум и сердце, премилостивая Мати Божия, и дай мне дар воспетить тебя крепкую предстательницу, благих ходатайцу и в печалях сладкое утешение, Пресвятая Богородице, спаси нас, облак святозарный явилася еси преподобному Иоанну Дамаскину, яда молитву его скоро услышала еси, и отсеченную десницу его здраво сотворила еси. Пресвятая Богородице, спаси нас, днесь согласно торжествуют все концы земли, вкупе тя воспевающе, твердую помощь и хранительницу жизни нашей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно во веки веков. Аминь. Твою всечестную и чудотворную икону Троеручицу стяжавши, святая обитель Хиландар вопиет ти, радуйся стено нерушимое и крепкое заступление обители сия. Свят еси Господи Боже наш, утверди и наши сердца, непрестанно вопити Тебе, праведен несть паче Тебе, Господи, Пресвятая Богородице, спаси нас, верных соборе совокупляются днесь, к прославлению Твоего благосердия, еже явилась и преподобному Иоанну Дамаскину, исцеливши отсеченную десницу его. Пресвятая Богородице, спаси нас, очи сердец наших воспущаем к Тебе, Владычице, еда взираем на чудотворную икону Троеручицу, буди нам держава и ограждение, и вышнего причастия сподоби нас. Пресвятая Богородице, спаси нас, Юже славословят силы небесные, поемтя всепетая Дево, спаси не от греховного пленения и всякие скорби, находящие наны. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно во веки веков. Аминь. Моли Его же родила еси Мати безневестная о всех, притекающих честней иконе Твоей, якуда защитит их и просветит. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Егда иноце Хиландарсти, видиша пречестную икону Твою, Владычице, навосляти неким же Вадимем, ковротом обители Хиландарские, принесенную, радостью велию возрадовавшися и поклоняющийся ей прославляху Твое к ним благоволение. Услышах слух Твой, Господи, яко явился еси на земли, и прославив Твою силу, Пресвятая Богородице, спаси нас, источника преснотекущего источила еси пречистая Дево, вся удолия напаяющая, погрузився наша соблазны и до конца потреби.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Лествицу Яковлю, Гедеону Воруно, радости ходатайцу, крепости похвалу всех верных, приидите все во спим глаголище, радуйся, Дева чистая, Пресвятая Богородице, спаси нас, образ Твой честный, целующий все чистое, к Твоей благости прибегаем, и колено преклоняюще, с плачем молим Тя, не презри нашего воздыхания, но в день судный буди нам покров и помощница. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слово Божие, росшее, посети нас, благодатью Твоею, и омраченные наши души и сердца просвети, и подажь нам от бед избавления и всех грехов оставления. Законом заповедей Твоих, едини человеку любче, просвети сердце мое, молюся Господи, помилуй мя, Пресвятая Богородице, спаси нас, Твоя вся честная икона, Троеручица, ясно всем свидетельствует, яко Ты крепость наша и сила еси, сего ради прославляя Матернее Твое к нам милосердие. Пресвятая Богородице, спаси нас, преподобный Иоанн Дамаскин, слезно молящийся Тебе, пречестную иконою Твоею, Ты же молитву Его скоро услышала еси, и восечение руце Его исцеление даровала еси. Пресвятая Богородице, спаси нас, радости ходатайцы, мольбы раб Твоих прими, вся противных врагов советы разжени, и стадо Твое невредимо сохрани, и от всех скорбей спаси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Избавляем и прегрешений Твоими святыми молитвами, благословенная Богородице, благоразумно Тя все ублажаем. Вечер и утро и полудни хвалим Тя, Господи Боже наш, услыши глас наш. Пресвятая Богородице, спаси нас, блажим Тя и славим, Богородице Дево, ибо Ты, о благодатная, благодатью Твоей всегда нас осеняющий, покрывающий, заступающий, и от лукавых врагов избавляющий им. Пресвятая Богородице, спаси нас, езди на херувимих и пиваем от серафим, из Твоих вожесн явися, и все человечество спасено бысть. Сего ради славим Тя, яко заступницу нашу непостыдную. Пресвятая Богородице, спаси нас, грядите люди на поклонение Божией Матери, благодать Бо света Ея и нам восея и научи пети, сподоби нас, о благодатное, вышнего причастия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков. Аминь. Ангелов радость Ты еси, Богородице, и всех человеков воистину веселье. Спаси души всех поющих, Тя чистая. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дева Днесь благоволение к нам являет, гораже Афон благодарение приносит. Ангели и иноцы словословят, Троеручица из Сербии чудесно путешествует. Нас Боради прииди и вселися во святую обитель Хивандарскую. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Воистину причудное явление, преславная икона Твоя Троеручица, Юже Первосвятитель Сербский Савва, от святые лавры Савва Священного, со благовением, яко многоценен дар, в страну сербскую принесе. На бессловесне маслять от Сербии на Афон чудесно приносится, и ко святей обители Хивандарстей прииде, иноцы же обители сия, восприимшися с радостью, яко дар небесный, поставивши ее в алтари соборной церкви обители, ибо разумеша сбытие сие, яко явное Твое к ним благоволение, сего ради с радостью и любовью поклоняхуся, всечестней иконе Твоей, целующую и Тебе воспевающе, радуйся святую икону Твою, залогом милости нам даровавше, всем верным скорое поможение. В начале безначальное Слово с Отцем и Духом, Сын Единородный, благословен еси и превозносимый Боже, Отец наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, едино Тя обрети чистую содетель всех, и вселися в Тя, яко в храм прекрасный, сего ради поемти, Христа Бога нашего Мати, благословена еси. Пресвятая Богородице, спаси нас,
милостью Твоей весь мир обогащаеши и души просвещаеши, едино всепетая, тем же воспеваем Ти, Христа Бога нашего Мати, благословена еси, Пресвятая Богородице, спаси нас, безневестное Дево, многоплодное древо явилося еси, снедью небесную вся насыщающее, добродеяние всем источи, да все поемте, Христа Бога нашего Мати, благословена еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков. Аминь. Образа Твоего пришествием от злых избавляемся, и посрамляются всем, рабом Твоим зла являющие, сего ради вопием, благословена еси Мати Христа Бога нашего. В образе ангела, явшегося в пищи огненней, песнословцем Христа Бога пойте, отрацы, священницы, благословите, люди, превозносите во все веки. Пресвятая Богородице, спаси нас, гласы молебными придите, все воспоем чистую Деву, себо ныне веселье приближается, вернее спасаются, и воскликнем веселье, Богородицу пойте и превозносите во все веки. Пресвятая Богородице, спаси нас, очима ангельскими глубина неудобозримая, человеческими помыслы высота неудобовосходимая, прийди к нам в образе Троеручицы, поклонимся обочестному образу и возопиим, Богородицу пойте и превозносите во все веки. Пресвятая Богородице, спаси нас, радующийся приступаем образу Твоему честному и умильно молящийся, из глубины души взываем, Богородицу пойте и превозносите во все веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Огнем возгорашися гора Синайская, не терпяше бо, снитья славы Божия, Ты же весь божественный огонь и сущ, Божие Слово в чреве Твоем, неупально носила еси, сего ради поем, Богородицу пойте и превозносите во все веки. Бессеменное Рождество Твое, Богородице чистая, Христа Бога нашего, песнями немолчными величаем, Пресвятая Богородице, спаси нас, несть радуется православная Сербия и вся гора Афонская, изряднее же обитель Хивандарская, ибо прииди и вселися в ню, всечестная икона Троеручица, являющий к нам благоволение Божие Матери, Пресвятая Богородице, спаси нас, имеющий святую икону Твою Троеручицу, во игумена себе, як уже Твоя воля бысть, Богородице, обитель Хивандарская, благоуханием святыни исполняется, и непрестанно словословит имя Твое. Пресвятая Богородице, спаси нас, цвете прекрасный, облагоухай вся, противных нахождения отгоняй, и веселье всех исполняй, буди нам стена и ограждение, и спасительное прибежище. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Его же воспевают ангели, родила еси, но и девою пребыла еси, сего ради вопием ти, радуйся, скорая помощница и крепкая заступница всего мира. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Светом благосердия Твоего всех озаряющий, всякую болезнь и недух исцеляешь, не забуди нас, верных раб Твоих, но да знаменается на нас свет лица Твоего во все дни живота нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Икона Твоя пречудная Богородице, да будет нам столб огненный, руководящий нас к вечному наследию, и да знаменается на нас свет лица Твоего во все дни живота нашего. О, Пресвятая и Преблагословенная Дева Богородице Марии, припадаем и поклоняемся Тебе, пред святой иконою Твоею, воспоминающей преславное чудо Твое, исцелением усеченной десницы преподобного Иоанна Дамаскина от иконы сей явленное, его же знамение до ныне видимо есть на ней, в образе третьей руки, ко изображению Твоему приложенная, молимся Ти и просим Тя, всеблагую всещедрую рода нашего заступницу, услыши нас, напишите имена и прошения в комментариях, молящихся Тебе, и як уже блаженного Иоанна в скорби и болезни к Тебе возупившего услышала еси,
Такої нас не презри, скорбящих и болезнующих ранами страстей многоразличных, не презри, усердно к Тебе от души сокрушенные прибегающих, Ты зриши, Госпоже, всемилостивая, немощи наша, озвобление наше, нужду, во Твоей помощи потребу, яко отвсюду врази окружают нас, и несть помогающего, ниже заступающего, аще не Ты, умилосердишися о нас, Владычице, ей молимтеся, вон ми гласу болезненному нашему и помози нам, святоотеческую православную веру до конца дней наших непорочно сохраните, во всех заповедях Господних неуклонно ходите, покаяние истинное грехих наших всегда Богу приносите, исподобитеся мирной христианской кончины и доброго ответа на страшнем суде Сына Твоего и Бога нашего, Его же умоли за нас, матернюю молитвою Твоею, да не осудит нас по беззакониям нашим, но да помилует нас по велицей незреченной милости Своей, о всеблагая, услыши нас, и не лиши нас помощи Твоей державная, да Тобою спасение получивше, воспоем и прославим Тя на земли живых, и росшегося от Тебе, Искупителя нашего Господа Иисуса Христа, Ему же подобает слава и держава, честь и поклонение, купно со Отцем и Святым Духом, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Береги вас Господь молитвами Богородицы и всех святых. Аминь.